красивую церковь, решили увидели красивую церковь по пути на Медовые водопады и решили заехать. Через 200 метров поверните направо, а затем развернитесь. По серпантинке. Маршрут перестроен. Это храм строится, да? Строится, наверное, да. Или разрушено. Или строится, непонятно. Строится. Строится. Красиво. Давай, может, где здесь? Или там можно парковаться. Здесь Здесь встанем, полазим. на обочине. Пап за рулем, папа за рулем. Керри рулит. Хорошо, что не девка за рулем. Да, девка за рулем. Девка за рулем. Наверное, что-то произошло. Кошмар, кошмар, кошмар какой, а? Горы, горы, горы. Сплошная красота. Не знаю, посмотрим, если получится запарковаться, может, сейчас на Первое кольцо посмотрим. Ну, надеемся. Там так должна быть стояночка. Все по пути проводится. Конечно. Да, муха залетела какая-то, представляешь? Нет, нет.
гору Кольцо. А вы довольны, надеюсь? Я очень доволен, я счастлив. Ребятки приехали на гору Кольцо. Сейчас посмотрим, что тут такое. А что это такое? Не знаю. А, меховые наушники. А тебе Они надо? пойдут стоят здесь. Да, они для зимы хорошо вот так вот воткнешь. Ну, папа, смотри. Виноград Так, горы Кольцо вон там. Да, это лучше спою. Что здесь? местная стихийная лавочка. Да. Павлин. Вау, круто как. Папа, осторожно. Я уже вижу там Павлин. красиво. В открытую снимают. Поняла. Вот это павлин. Я не видела павлина, мам. Давай посмотрим. Белый. Которого видела не наша учительница. Это белого павлина. Попал. Верю. Сова. О, смотри, как красиво. Он на кольцо лезет, поднимается. Да? Но я тебе не хочу. Это... Ну нет, Ну, конечно. С тобой Куда не пойдем? тяжело идти. Пойдем, мы оттуда. И лошадки. Все для туристов. Все для туристов. Ух ты! Давай. Не видишь, это снизу фотка. Давайте на скалу. Там пещера. И поедем дальше. Пошлите до Не, до скалы не надо, а то мы вон там тоже, вон, видишь? Снимают. Какой. Нет, садись, я с тобой поеду. На фоне горы снимаешь. Скажешь. Обратите внимание, перед вами находится Горное Кольцо. Я не помню, в каком году, но она обвалилась, она так образовывала кольцо. Ну, в общем, что интересно. Что осталось два кольца каких-то. Ауди. Ауди. Давайте пофоткаем, поедем дальше. Определенно, кто будет в этих местах, посетите, не пожалеете. Даже можете взобраться, если не имеете мало детей. Спуск очень рисковый.
Какие мы молодцы. Сейчас свернем с тобой, да. Через 600 метров поверните налево. Впереди несколько лежачих полицейских. О, в коне мужик, смотри. Вижу. Ну тут все на лошадях перемещаются, горы. Вьючные животные. Поверните налево. Горы, горы. Многие ездят на лошадях. Крутяк. Ползавод Карачаевский. Качели. О, качели над пропастью. Так. Это мне надо. Где? Качели над пропастью. Где? Там где-то в стороне. Так, Надюш, надо смотреть по телевизору. Он экскурсионный автобус. Серпантин. Ух ты. Шкану, Крутые тут спуски. Типа ущелье. Ух ты. Сколько там, правда, народу много. Впереди лежачий полицейский. Ну, Вот это да. До конца маршрута 300 метров. Вот мы приехали в местные Альпы. Да мама, машина! Направо, направо, направо. По ступенькам. Я здесь, девочки, колбаса из конины, мед, полкан, варенье разное, шишки мелкие, мелкие. видишь, варенье. А, спила, чурчела, по 50. Вот, Давай шишку. Здравствуйте, вход. Здравствуйте. Слава. И здесь надо быть очень осторожным, потому что здесь ступеньки очень крутые. Сегодня здесь очень оживленно. Люди летают, как птицы.
Вот и добрались до Медовых водопадов. Продолжаем экскурсию. Продолжаем наш поход. Пойдемте с нами. Очень крутая лестница. Вот здесь можешь спотыкнуться, так что аккуратно. Мама, я боюсь, что это Определенно стоит посетить это место, потому что здесь очень красиво, но будь осторожны, спуски очень крутые, вода холодная, для любителей жанра самое то. Ну а мы будем дальше подходить, смотреть. Ну, просто красота. Речушка, за Надюшкой следи. Да я не знаю, куда идти. По одному давай, Сережу одну. Она одевается, давай. У нас темно-синий, Привет. Ослик с грустными глазами, да? Вот. наверное, есть устал. Ну, привет. Ну чё, Харю отвернула, а? Это горный козел. Да. Привет, Козли. Привет, мой новый.
Да я уже даже чуть не знаю, как все это дело вымонтировать, как в сюжет вставлять. Ну все помаленьку, да? Березовый край растет, да, смотри. Ага. Кстати, он тоже нагрелся тут аппараты. Мама, ты знаешь, что такие? Мама, ты знаешь, что такие произошел раньше в городах Значит, он тут есть. На вершине.